Приветствую вас всех в Доме плача, дорогие братья и сестры. Антон, вся семья твоя, Вера. Ваша скорбь сегодня – это наша скорбь также. Мы члены одного тела, и мы вместе с вами переживаем эту боль. Скорбь, она касается всех людей на земле. И особенно верующих, когда касается скорбь, я знаю одно, что верующие, они должны скорбеть сильнее, чем кто-либо другой на земле, сильнее, чем другие люди. Почему? Потому что мы скорбим об ушедших от нас, и мы скорбим о том, потому что смерть в этом мире продолжает еще свою разрушительную работу. А мы, как христиане, знаем, что причина смерти – это грех, который пришел в этот мир и все извратил, все сделал таким страшным и жутким. Наряду с этим христиане, они имеют огромную надежду. Такую надежду, которую никто в мире не имеет. Никто, кто не знает Христа. Смерть Христа и Его воскресение являются для нас основанием той надежды, что однажды смерть будет побеждена. Другими словами, однажды смерть умрет, и ее больше не будет. Вот именно поэтому мы с вами скорбим в ожидании того времени, когда однажды мы будем с Господом в том месте, где смерти уже не будет. Господь не повелевает каждому из нас прятать свои чувства, не плакать, улыбаться, когда горе буквально раздавливает душу. Но Господь учит скорбеть с надеждой. Так об этом говорит Библия. Я сейчас прочитаю из Библии эти слова, и затем мы с вами помолимся. 1 Фессалоникийцам, 4 глава, с 13 стиха и до конца главы. «Не хочу же оставить вас, братья, в неведении об умерших, чтобы вы не скорбели, как прочие, не имеющие надежды. Ибо если мы веруем, что Иисус умер и воскрес, то и умерших в Иисусе Бог приведет с Ним. Ибо это говорим вам Словом Господним, что мы, живущие, оставшиеся до пришествия Господа, не предупредим умерших, потому что сам Господь при возвещении, при гласе архангела и трубы Божией сойдет с неба, и мертвые во Христе воскреснут прежде. Потом мы, оставшиеся в живых, вместе с ними восхищены будем на облаках, в сретение Господу на воздухе, то есть для встречи с Господом на воздухе. И так всегда с Господом будем. Итак, утешайте друг друга этими словами. Помолимся. Господи, мы благодарим Тебя за то, что в своем предвечном плане искупления Ты даже смерть используешь для достижения Твоей цели. Благодарим, Господи, что однажды Ты послал в мир Сына Твоего, который прожил жизнь праведника и был распят на кресте как грешник за наши грехи. И потом воскрес для нашего оправдания, чтобы дать нам будущность и надежду. И именно поэтому сегодня мы учимся скорбеть в надежде, смотреть на смерть через призму Голгофского креста. Однажды будет воскресенье. Господи, утешай этими словами родных, утешай этими словами скорбящих, благослови нас, объединившись в нашем поклонении Тебе сейчас, в этой скорби, проявлять глубокую надежду и смирение перед Тобою. Преклоняемся, наш великий Владыка, пусть будет Тебе слава во всем. Аминь. Аминь. Сейчас мы вместе воспоем общим пением. Братья и сестры, давайте откроем гимн номер 16. Твердо я верю, мой Иисус, им я утешен, им веселюсь. Твердо я верю, мой Иисус, им я утешен и веселюсь.
возрастал. Вечно я буду петь с торжеством об Иисусе, дивном моем. Вечно я буду петь с торжеством об Иисусе, дивном моем. Течет ли жизнь мирно, подобно реке, несусь ли на грозных волнах. Во всякое время вблизи вдалеке твоих я покоюсь в руках. Это 9 номер, братья и сестры. Слава Богу, что у нас есть прочное упование в нашем Христе. Какой номер? Это 9 номер. Да. Христос, который нас держит, которым мы можем покоиться в руках. Давайте своим течет. Течет ли жизнь мирно, подобно реке, несусь ли на грозных волнах. Во всякое время вблизи вдалеке твоих я покоюсь в руках. Ты со мной, да, Господь, твоих я покоюсь в руках. Ни враги нападки, ни тяжесть скорбей не склонят меня позабыть, что Бог мой меня из пучины страстей в любви восхотел искупить. Ты со мной, да, Господь, твоих я покоюсь в руках. Что в мире сравнится с усладой такой? Мой грех есть, как есть, целиком. К Христу пригвожден, и я кровью святой искуплен всесильным Христом. Ты со мной, да, Господь, твоих я покоюсь в руках. От сердца сожгу для меня жизнь Христос, и в нем всесильный я
Есть одно очень такое известное выражение на английском языке. It is well because he is good. It is well because he is good. Приблизительный перевод на русский язык он будет звучать так. Я покоюсь в нем, потому что он благ. И об этом как раз мы сейчас пели. А семья Храпач приехали в нашу церковь не так давно, буквально несколько месяцев тому назад. Диана по причине ее болезни очень редко была в собрании, больше дома. Но уже даже за эти короткие промежуток времени она оставила глубокий след в сердцах многих людей, которые особенно помогали им в эти трудные месяцы. И те люди, в свою очередь, благословили ее другим благословением, помощи, христианской любви и заботы. Я сейчас приглашаю сюда Лешу Ковалева. Он нам прочитает короткую историю жизни Дианы, некролог. И затем я приглашаю всех желающих сразу же после чтения некролога выходите сюда по очереди и рассказывайте о том, как Господь вас благословил через жизнь Дианы и за что вы Богу благодарны. Благословение. Диана родилась в городе Баку, Азербайджан, в небольшой семье, в которой ей предстояло стать старшей сестрой. В возрасте 8 лет ее семья переехала в станицу Ставропольского края. Диана росла любознательным, открытым, очень контактным ребенком. Еще до школы научилась писать и читать, поэтому и дальнейшая учеба ей давалась легко. Литература, история, биология стали ее любимыми предметами. Диана, в отличие от многих сверстников, любила писать сочинения, поэтому неудивительно, что после школы она поступила в педагогический колледж на специальность логопед. Выпустившись с красным дипломом, после окончания колледжа продолжила образование в Московском педагогическом университете на факультет олигофренопедагогики, закончив его с отличием. Со своим будущим Антоном Диана дружила еще со школы, с 14 лет. И с наступлением совершеннолетия они поженились. Диана умела сочетать материнство и учебу в колледже. Через год после рождения Никиты, Антон и Диана уверовали. Это произошло в Георгиевске во время вечернего служения на празднике Крещения Господня. Через полгода, в августе 2000 года, они вместе приняли крещение. Диана быстро влилась в служение воскресной школы и детских христианских лагерей. В 2001 году в семье появилась дочь Ирина, и вскоре они переехали в Подмосковье, город Видное, где и прожили 3 года. Затем семья перебралась в Ногинск для удобства работы Антона. Там они и прожили вплоть до переезда в Америку в июле 2019 года. Именно в этой небольшой церкви города Ногинска супруги делали первые серьезные шаги в духовном росте. Диана с мужем снова влились в служение воскресной школы. Позже она стала вести группу индуктивного изучения Библии для замужних сестер, приближаясь к Богу через это сама и помогая другим. До сих пор, уже после переезда Дианы в Америку, в Ногинской поместной церкви продолжается служение, начатое ею. Диана была человеком, к которому шли за советом,
У нее была мудрость, подчеркивая в Писании. Она давала советы ненавязчиво, с пониманием и любовью, и люди прислушивались к ней. В 2010 году Бог послал еще одну дочь, Марию. Диана была очень любящей и заботливой мамой и женой. Любя готовить, она часто баловала семью и друзей блюдами восточной кухни, тортами и пирогами. Любила Диана и петь, но, стесняясь своего слуха, делала это, когда никого не было дома. Семья очень любила путешествовать. Диана была первой сестрой в церкви, севшей за руль автомобиля, и стала примером для других. Машину водить она любила. Было в ее сердце и особое место для еврейского народа. Она любила читать Ветхий Завет, изучала историю Холокоста. Ее удивляла и вдохновляла Божья забота об этих людях и роль этой нации в истории человечества. Знакомство семьи с церковью Слова Благодати произошло в 2008 году через проповеди в интернете. Это стало новым этапом богопознания и углубления в Писании. Выиграв вид на жительство в мае 2018 года, Антон и Диана с радостью присоединились к уже полюбившейся ей церкви. О своем диагнозе Диана узнала в марте 2015 года. Болезнь еще больше приблизила ее к Богу. Диана стала чаще думать о небе, о более глубоких отношениях с Христом. И мир пришел в ее сердце. У нее не было ни паники, ни депрессии, ни обиды на Бога. Вся семья вместе с ней училась доверять Творцу. Каждый новый шаг в борьбе с болезнью. До самого последнего мига Диана помнила, что Христос ее Спаситель, и она идет домой, о чем и молилась. Самым большим желанием Дианиного сердца было снова встретиться со своими родными, мужем и детьми на небесах у ног Христа. Слава Богу. Пожалуйста, братья и сестры, ваше время. Я думал, что меня услышали. А мы делаем вот что. Пал Палыч, пожалуйста, пройди сюда, первый брат, твоими благословениями, которые Бог тебя благословил через жизнь Дианы и служение ей поделись. Детям пригласи ноги держи. Бог благословил нас вот этой семьей Дианой, хотя были недолго здесь, быстро как-то все пролетело, но из последней даже беседы, когда мы были с Виталием, вышли и вместе с Виталием, он говорит, как все-таки утешились сердцем сами. Вот побыли и утешились сердцем сами. То есть вот вера живая, и это еще раз приятно было видеть и вдохновиться тем, что у нас есть надежда. У нас есть надежда, и я, может быть, кратко еще раз хотел вот семье сказать, когда в 23 главе 1 царства там описана история, когда Иоаннафан пришел к Давиду в лес. Давида искал царь, искал все государство, чтобы его казнить. Но он пришел к Давиду, Иоаннафан, сын царя, приходит к Давиду, и написано, что и укрепил его упованием на Бога.
что-то предложит другого сложно было объяснить, что это временно, там что-то придумать. Он просто понимал всю серьезность и укрепил его упование на Бога. Это все, что, вот, наверное, мы хотим сделать. Антон, для тебя, для вашей семьи. Оставить действительно такой фотографии. Жизнь будет продолжаться дальше для вашей семьи. Бог будет укрепить вас в уповании на Него. Ну, можно пройти просто. Вот Саша там, Алексей с Людой, кто были, посещали ее, участвовали. Пройти просто. Я хотела прославить Господа хотела Господа прославить через такой уход Дианы. Для меня это было огромное благословение, соприкоснулся с ней. Я ее знала в 2000 году, когда она пришла к нам в церковь в Георгиевский. Потом наша семья уехала в Америку, и мы вот соприкоснулись, когда мы приехали в Америку. Дианочка для меня была очень близко, потому что я сама как-то проходила такое заболевание, и я ее больше всех, наверное, понимала, потому что, не знаю, души были родные. И Господь такой привет мне дал, что я могу послужить, позаботиться о ней. Антон начал работать, и ей нужно было ездить, посещать медицинские офисы. И я радуюсь тому, что я могла видеть ее веру, ее терпение, ее любовь к Господу. Как она любила церковь, она мне рассказывала, что она в Москве, когда еще на грехе молилась: Господи, не дай мне умереть здесь, в этой России, позволь мне переехать в Америку и там умереть. На протяжении всего этого момента, вот сколько я с ней соприкасалась, я просто видела, как чудо Господь благословлял их семью и Дианочку. И вот все ее молитвы были услышаны. Она долго не лежала, Господь слышал и эту молитву. Когда в последний раз нам доктор сказал, что уже ничего нельзя сделать, она говорит: я не выдержу, я не смогу долго лежать. Лариса, ну как? Я говорю: Господь же сказал нам: открывайте свои желания перед Богом и будем молиться об этом, Господь услышит. И сейчас я просто восторгаюсь Господом, как Он чудно работал в ее сердце. Она приняла Его волю и нашла к Господу с радостью. Да, она хотела быть еще со своей семьей, но Господь решил так, и она очень хотела, чтобы они продолжали жить, радоваться, славить Господа. Даже мамочка успела приехать, она так хотела, она больше всего переживала. Она говорила: если будет мама рядом, я за маму переживаю, мама будет рядом, если она будет видеть мой уход, то ей будет легче. Даже в этом она не о себе думала, а вот о маме, о своей семье. И сегодня я радуюсь вместе с